ответственность за этот документ, вы сейчас берете какую-то ответственность за этот документ. Зачем мы 10 дней что-то в этом документе меняли? Большинство депутатов не приходило тогда, когда этот процесс весь происходил. Сейчас мы приходим на сессию, и вы должны быть нам партнерами, или уберите этот ВКНКОН и управляйте городом с нами, без нас, без громадских активистов, без громадских организаций. Вы считаете, что во время войны детские площадки и заборщики важны? Так вам на передовую надо съездить и посмотреть, чего там не хватает. Вы считаете, что надо квартиры раздавать милиционерам и прокурорам? Вам надо ехать посмотреть, где силия, блин, убитых сейчас отовцев, негде жить. И нету денег для того, чтобы на медикаменты раненым отдать. А мы говорим о чем угодно. О кинотеатре Украина мы вчера обсуждали. У нас кинотеатр Украина приоритет в этом году, в который 20 человек ходит. Да законсервировать его надо и убить Распустить это коммунальное предприятие И таких примеров я могу привести очень много Мы говорили о том, что три есть приоритета на сегодняшний день в городе Если депутаты не соглашаются с этими тремя приоритетами Приоритета, не вытрат, а приоритета Это первое Беспека, у нас, извините, в школах детям на голову уже плитка падает Это как беспека внутренняя, это беспека и связанная с фронтом Второй приоритет. Это энергосбережение. Мы нашли механизм, в следующем году сэкономим... Можно я договорю? Вы же задали мне вопрос, я договорю. Это энергосбережение. Третье, это э, дороги. Обговорили это. Все, точка. Все остальное только по принципу того, где начаты и проведены 80% работ. Если в каком-то майданчике осталось там доделать 20% работ, хорошо, давайте его доделать. Но зачем начинать то, что нам системно непонятно. Были не там, где мы голосуем. Ответь, пожалуйста. Наши предложения не, учтены в первую очередь по принципу распределения денег. Городских. Это важнее идея, Рома, для меня это не Я тебя еще раз Ты мне приходил, простите. я делал... Шановник, я прошу, прошу, спокойно.